Снимаешь? Давно. Картошка крутится, видно тебе, да? Угу. Так что она не натягивает, подсекать-то, когда я еле бьет. Тащу снова. Дергает нормально. Она в лунке, ты ее снимаешь? Угу. Ой, и вынул крючок. Это уже серьезная рыбка. Так, сына, теперь пока я сматываю, ты мне должен принести живцов. Угу. Иду за живцами. Да почему она же подняла уже? Все, надо было подсекать. Не могу подсечь. Опа, как дернул. Опа, придавила. Есть что-то хорошее. Опа. Такое себе. Нормальный, кстати. Да, конечно, неплохо снимать мне одному. Такой-то окунек. Положу его в сторону. Ну, как есть, так есть. Сейчас его вот так телефон зажму. Ногами. Насажу мотыля, опущу, опять буду рукой снимать. Сейчас надо прочистить планку. Вон мышка пошла. Ну, что ты дальше-то не идешь? Еще снимать неудобно. Оп, пошла. Опять попробуй поставить.
тут у меня, по-моему, полотва. Не, эту я не трогал. Это вчера последний раз срабатывало. А тут я перезаряжал. Я сегодня перезаряжал. Ну, у этого, у Федот тоже флажок встал. 2 подъема. Сначала тебя сниму, если успею, то его. А его не буду, наверное. Есть. Пока идет. Но небольшая. Там хрен знает. Может, за это идет. Вместе с леской, типа, навстречу. Облет. Облет сошла. Плотва. Плотва, да. Сошла. Так хорошо мотала. Ну, она небольшая была. Сверху легко. Тут даже не вот, по-моему, тут подъемы начинаются. Ёпта. И на 4-й будем заряжать. Все. Пошли на блесну ловить. Щучку, покажи мне щучку. Успели отойти подъем. Сейчас. Был вот на эту. Сейчас в углу. Ага, дернулся, видел? Опять, опа. Она уже прилично размотала. О, пошла. Подставляй, подсекай. Я сейчас в эту сторону зайду. Так, с угла буду снимать. Уже скоро щупай. Все натянет. Перехватывается, что ли. Ну, она размотала тоже прилично. Бросила, наверное. Не, все, бросила. Бросила.